Пан пастырь мой, не буду медь неостачи. Пан пастырь мой, не буду медь неостачи. Пан пастырь мой, не буду медь неостачи. И он дозволяет спочивать мне на зеленых пашах. Да буду спокойных видений, и он душу мою поживляет. Пан пастырь мой, не буду медь неостачи. Накируя меня на стежки справедливости, деля имя свое, коли народ пойду долиной смертного тенью, не буду бояться зла со мною, твое же зло и твой посох меня утешают. Пан пастырь мой, не буду медь неостачи. Ты стол для меня накрываешь на бочах моих коронов, намощаешь голову мою аллеем, келих мой переполненный. Пан пастырь мой, не буду медь неостачи. За правды добриня и милосердность твоя будут со мною во все дни життя моего, и поселюся я в доме Пана на долгие дни. Пан пастырь мой, не буду медь неостачи. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ты Петр скала, и на этой скале я побудую костер мой, и брамы пекельные не перемогут его. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан с вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия по Богу Матфея. Хвала Тебе, Пане. У той час прийшов Єсус у межі Цезареї Філіпова і питався у учнів своїх, кажучи, ким люди лічать Сина Чоловічого? Вони ж сказали, одни Яном Хрестителем, другие ж Ільйою, а іншие Єремей, ті одним з пророків. І він каже їм, а ви ким лічите мене? Симон Петр отказал, «Ты Христос, Сын Бога Живого». Тогда Иисус сказал ему в отказ, «Счастливый ты, Симоне, сыну Йонов, бо не тело и кровь открыли тебе это, а Отец мой, який в небесах. И я кажу тебе, что ты, Петр, скала, и на этой скале я побудую костер мой, и брамы пекельные не перемогут его. И дам тебе ключи Царства Небесного, и что свяжешь на земле, то и будет связано в небе, а что развяжешь на земле, то и будет развязано в небе. Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Сегодня переживаем так великое свято катедры Святого Петра Апостола, на якой сегодня по сегодняшний день заседают далее Папа Францишек, например, и все папы, которые были перед этим, обнимают эту катедру. Сегодня так само переживаем свято, очень важное для Костела, и очень важно, что это для нас. Но институция, так званая, которую можно назвать Костел, это единственная институция, которая уже мая понад 2000 годов открывая еще далее, на которой передается сукцессия апостольская от бискупов, и где она открывая далее, такая самая, которая была учинена Иисусом Христом, когда Иисус Христос выбирал апостолов. И ведаем одно сегодняшнее Евангелие.
что Костел будет трывать до самого конца, что брамы пекельные не перемогут его. Вот так докладно Иисус Христос сегодня сказал святому Петру. Але ведаем, что Костел это двузначное слово. По-перше, Костел як будинок, такий будинок, який, наприклад, в своїй парафії хоче побудувати. Але так само є такі костьоли, наприклад, особливо за межою у Немчах, где костелы гэтые зачиняются, даже где не продаются, бурятся, и где люди у костелов не ходят. Але так само костел это другое значение. Костел это той, который мы сегодня творим. Костел живий, костел з великої літери. І так само, цей костел, за яким ми відказані, кожен з нас, хто познав Бога, має цим Богом ділитися з другим, має його уводити у своє життя, у свої сім'ї, у своїх близьких, але відаємо, що не завжди це вдасться. Бо ми, люди, вельми часто слабі. І об этом маємо просити особливо допомоги Пана Бога. Бо сам чоловік може учинить только некоторые речи. Але с Богом человек может перекидаться, как Иисус скажет, горы пересовывать, когда уверить в Бога и принять волю Божью. И эти горы, может, не такие, как мы думаем, что пересовывать какую-нибудь гору, а какую-нибудь святыню. Нет, але горы нашего життя. Вельми часто эта гора нашего життя, тяжкость нашего життя, она намного труднее, чем нам было бы справді перенести такую гору. Бо нам это легче было увидеть скутков. А в нашем житті мы можем бороться, пробовать преодолеть наши тяжкости, а не завжди нам это удастся. И каже Иисус Христос, питаючися, ким люди лічать мене, а ким я лічу Єсуса в своєму житті, ким він для мене з'являється? Чи з'являється тим, до кого я приду і виконує мої захтянки? Чи може, я так само міркую, що Ісус той завжди мені дасть супокой в житті такий, що я вже не буду ніколи плакати, переживати ніяких тяжкостей? Коли я так лічу, то моя віра, вона не заправда, вона впливає. Бо Ісус Христос в одному із своїх речей скаже, що прийшов і кинуть на землю огонь, як він загоревся в серцях ваших. Прийшов розділити сім'ї ваші, бо одні будуть йти за Богом, другі будуть супротив Бога. І питає, а ким ви лічите мене? І тут на стражі стоїть Петр. А сьогодні Петра репрезентує Папа Римський. Так само Петра репрезентує Костел, который пробует показать, что Иисус Христос, Он и есть Сыном Бога Живого. Не выдумка какая-то человека. Нет, той, кто прожил исторично на земле 10 лет, а мало годов тому назад и отдал свое житье, и теперь про него ничего не ведает. Але Иисус Христос это Сын Бога Живого, той, который был предсказан пророками, и который пришел выполнить волю Божью. Тогда Иисус сказал, счастливый ты сегодня, сын Петр, бо не тело и кровь открыли тебе это, а не Отец. Czyli, а в такую заправную веру мы маем просить Бога. Мы маем просить Духа Святого, как Дух Святый, да помог и помножил нас нашу веру, какую мы маем. Но нам вельми часто этой веры не хватает, и она вельми слабая. И Иисус Христос скажет, я побудую костел мой, и брамы пекельные не перемогут его. И дам тебе ключи Владарства Небесного. Что свяжешь на земле, то я буду связано у небе. Что развяжешь на земле, то я буду развязано у небе. Тут есть относина до двух речей. По-перше, относина першей черзе до святого Петра, czyli наступников святого Петра, всех папов римских, которые были, а так само относина до костела, які костел виконує. У конфесіоналі, коли відпущає грехи, коли дає відпущення грехів, говорить, ідіть для відпущення грехів. Але вельми часто нам этой віри мало. Маем сегодня просить доброго Бога, как помножил нас вяру, как мы стояли на страже костела нашего життя и на страже костела нашего будинку, як костела. Бо коли не будем иметь живого костела, то поэтому эти костелы и будинки и на нем уже крушатся. И кто откажет за это, что все это разваливается, будет дары Божие? Человек, который занехал
живого Костела в своем житии, который отошел от Бога и этого не научал, который сказал, что я сам себе в житии могу учинить так, как я хочу поступать, что я сам себе являюсь Богом. И когда быка человечая, она загнала людей в такую дыру, что сегодня Костел падает, вельми моцно падает. А сатана, дьявол, затирая руки, має просить Божьей милосердности для всех тех, кто здесь в житті облуждал. И на сегодняшний день, как бы ты жил Костел, как бы помножался, как ты, что является противниками Костела, как зразумели, что поступает неправедливо, как обновили у себе волю Божию и нашли силу, как перебороть то, что весь свет говорит, что Бога нема, а мы моцно верим. И этого Бога хочем увести в наше життя. Пане Боже, Пане Боже, дякую. Święta katedry świętego Piotra Apostola, что накатывая про один спавшего Костела, доверим Христу молитвы всех людей. Молимся за святый Костел, как вел все народы до светла правды Христового учения святости. выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, как Бог потребовал его апостольскую отданность и одорвал его своими ласками. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей всего свету, как важно слухали Божие Слово и отданно кровшись за Христом. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тех, за кого справує святую душу, просячи, кого всім збулася святая воля Божа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут присутных, как мы были послухняны в учению Костела. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Пане Иисус Христ, Ты дал святому Петру ключи до небесного володарства, выслухай наши молитвы и умацуй нас в отданном служении Костела, який живешь и володаришь на веки вечные. Аминь. 28. Упавши на колени, Бога захваляймо, У кожним серцем п'єні, хвала, хвала, хвала. співай земля і небо, Єсусу Хасана, Утоєному хлібі, хвала, хвала, хвала. о алтарай народе, У вечері і рано, на заході і всході, хвала, хвала, хвала. Озвавшая вяра, что ратунком стала, будь вечно прославлена, хвала, хвала, хвала. будь вечно Прославлена, хвала, хвала, хвала. Молитесь, браты и сестры, как молю и вашу Ахяру, принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Великостивый Боже, открыли ласкаво молитвы и дары Твоего Костела, який непорушно заховывая веру, открыл ее от святого апостола Петра и учеников и под его пастырской опекой досягнули вечной спадщины, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами, И с Духом Твоим угору серці, узносим их до Пана. подякуємо Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ojcze, Всемогутный Вечный Божа, бо Ты, спрадвечный пастырь, не покидаешь свою алтарню,
ale przez świętych apostołów niespłynna udajesz je, a wielkiej, jak kierowali tyle ludzi, jakim Ty, jak namiestnika Twojego Syna, naruszył pasterską nadu, tam ucenionym Jezusie świętymi, my prosławiają Ciebie razem z nimi, usklikający: Święty, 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 Pan Bóg Всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышине, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Госанна на вышине. Zaprawdy Boże Ty święty, krynica usialaka i światości, tam prosim Ciebie, a święcimy Ty dary na solu Ducha Twojego, aby stali się dla nas cielem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na mój, wziął chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom każąc: Wierujcie i jeszcie z tego się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydana. Podobnym czynem do wieczery ujrzał kielich. Znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom każąc: Wierujcie i pijcie z Jakobsiem, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapawietu, jaka za was i za mnogich będzie pralita dla odpuszczenia grzechów. Heta, czynijcie na moją pamięć. Heta wielka tajemnica wiery. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего причастия в хвале. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję Ci, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Pokorna molę Ciebie, kapucich nas, przymających ciała i krew Chrysta, Duch Święty zabrał ładno. Pamiętaj, Panie, pre Kościół Twój rozsiejny po всем świecie, udoskonalnie go u lubowi razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Tadeuszem i usił duchowieństwa. Pamiętaj tak samo про bratów i sióstr naszych, jakie posłyły nadziei na uwaskraszenie i pro wszystkich, kto u Twojej łasce wyszedł z tego światu i dozwolił ubaczyć światło oblicza Twojego. Prosim Ciebie, zmiłuj się nad всеми nami, jak my zasłużyli udział w życiu wiecznym, u jedności z Najświętejszej Bogorodicy Panny Maryją, za świętym Józefem, jej obrannikiem, za świętymi apostolami, świętym Archaniołem Michałem, błogosławionym Bronisławem Markiewiczem i всеми świętymi, jakie z prawdziwą podobali się Tobie, jak z nimi i my chwalili i prosławiali Ciebie przez Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Przez Chrysta, z Chrystą i u Chrystie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogutny, u jedności Ducha Świętego, usiała szana i chwała, przez wieki wieczny ja. Молим się do Ojca Niebiesnego, jak nas nauczył Jezus Chrystus, Ojcze nasz, Который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в искушение, ale zbaw nas od złego. Prosim Ciebie, Panie, zbaw nas od wszego złego. Daj łaskawa upokoju dni nasze, da pomoże nam miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od grzechu i zachowani przy latranie spokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Twoje władarstwo i moc i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste,
Ty сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Впрочем, не зважай на грехи наши, але на веру Христола Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, а дарить Его супокоем и едностью, яки живешь и благодаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Раду Божий, як вічна віра і світу, Змилуйся над нами, Богу Божий, який береш на себе грехи світу. Змилуйся над нами, Богу Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоем. Woś baranek Boży, woś той, хто бере на себе грехи світу, благословленный покликанный на вечеру Ягодою. Пане, я не вартый, как ты вошел до меня, а не скажи только слова, и будет оздоровлена душа моя. Номер 4. Хлеб небесный нами живет, и он сонным надею и радость дает, покорно сходит до нас на аллах. Встать нам поживай, донеся беда. Наш Пан, добрый пастырь, притулок слабым, доели достигла в сердце своим, любовью святою глаголись наш Бог. Иисус разгоняет надеи святом. Наш Пан милосердный, и Он любит свой люд. Промень не вошел в долину паху, как шлях человеку добром осветлять. У сердца погибель тугу обужать. Наш Пан прославленный до нас он идет, няще супокой сутешає в беде, о свету спавление, страхов нас обмый, и моцарь своею от злого укрый. Молимся. Боже наш Отче, Ты у свята апостола Петра умацовал нас телом и кровью Твоего Сына, ученика в этой заветный загадом стал для нас крыницей едности и супокою, раз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами, И с Духом Твоим.
niechaj was błogosławia Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Święty Archanioły Michale, wyraży nas uznawani, будь нам обороной, супроть спокусы и пасток злого духа. Покорно просим, нехай я вознишись Пан Бог, а ты, княже войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла сатана и низших злых духов, яви на нас будущую во свете. Аминь. Panie Jezu Chryste, przychodzimy prosić Ciebie o nasze intencje, w których my modlimy się, w tych intencjach, które nosimy w swoim sercu. Tak samo dorучаем się intencje, w których była sprawowana święta msza, prosić za pomierłych, a dla ich rada życia wiecznego, a dla żywych o Boże błogosławienie i potrzebne łaski. O Jezu najmiłosierniejszy, Twoja dobrynia bieskońca, skarb łaski niewyczerpalna. Безмежно доверяю милосердности Твоей, якая во все Твои справы. Отдаешь Тебя целиком и безоговорочно, как таким чином в жизни учишься до христианской досконалости. Горячо ожидаю пожирать Твою милосердность, возвыкания справ милосердности, як для души, так и для тела, особливо клопочущихся про навертание грешников, несущих утешение тем, кому потребна допомога, хворым и засмученным, о Jezu. Achowaj mnie w swojej własności, swoją chwałą. I choć czasem ja drżę od strachu, uświadamiając swoją słabość, w tujże czas bezmierzna wierzę w Twoją miłosierność. Niechaj się ludzie swoje czasowa poznają bezkońcu w głębieniu Twojej miłosierności, dowierać jej i prosławiać je na wieki. Amen. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, будь воля Твоя, jak u niebie, tak i na ziemi. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, ale zbaw nas od złego. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Święta Maryja, Matko Boża, módl się za nas grzesznych, теперь и в великую смерти нашей. Wieru bowajca wszechmogącego Stworiciela nieba i ziemi, Jezusa Chrysta, Syna Jego jedynego Pana naszego, jaki był zaczęty od Ducha Świętego, narodził się z Dziewy Maryi, zabuczony przy Pąskim Piłacie, ukrzyżowany, pawiony, był pochowany, uzejszał do otchłani, na trzeci dzień ułaskał z powierów, uzejszał na nieba, siedzi w prawa nóg Boga, Ojca Wszechmogącego, tu przyjdzie sądzić żywych i pomierłych. Веру в Духа Святого, святый Костел католицкий, едность святых, отпущение грехов, воскрешение тела, житие вечное. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Tobie ciało i krew, duszę i boskość najmilejszego Syna Twojego i Pana naszego Jezusa Chrysta. Который просит за грехи наши и за прощение. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный до нас и все прощения. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный до нас и все прощения. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный до нас и все прощения. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный до нас и все прощения. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный до нас и все прощения. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный до нас и все прощения. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный до нас и все прощения. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный до нас и все прощения. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный до нас и все прощения. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный до нас и все прощения. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Tobie ciało i krew, duszę i boskość najmilejszego Syna Twojego i Pana naszego Jezusa Chrysta. Как прощить за грехи наши и за прощение. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный до нас
і до всього світу. Тілі Його болесної муки, Будь милосердний до нас і до всього світу. тілі Його болесної муки, Будь милосердний до нас і до всього світу. тілі Його болесної муки, Будь милосердний до нас і до всього світу. тілі Його болесної муки, Будь милосердний до нас і до всього світу. тілі Його болесної муки, Будь милосердний до нас і до всього світу. тілі Його болесної муки, Будь милосердний до нас і до всього світу. тілі Його болесної муки, Будь милосердний до нас і до всього світу. тілі Його болесної муки, Будь милосердний до нас і до всього світу. тілі Його болесної муки, Будь милосердний до нас і до всього світу. Отче предвечный, дарую Тебе тело и кровь, душу и плоскость, наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа. Как перепросить за грехи наши и всего свету. Через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Отче предвечный, охвярую Тебе тело и кровь, душу и плоскость, наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа. Как перепросить за грехи наши и всего свету. Через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Отче предвечный, охвярую Тебе душу и тело, и кровь, и плоскость, наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа. Как перепросить за грехи наши и всего свету. Через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. через Его болезной муки, Будь милосердный до нас и
do всякого света. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj się nad nami i nad всім світом. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj się над нами и над всім світом. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuй się над нами и над всім світом. Покров і вода, яка я виплила з найсвятішого серця Єзуса, як криниця милосердності для нас. Довіряємо Тобі. Покров і вода, яка я виплила з найсвятішого серця Єзуса, як криниця милосердності для нас. Довіряємо Тобі. Покров і вода, яка я виплила з найсвятішого серця Єзуса, як криниця милосердності для нас. Довіряємо Тобі. Єзу, Довіряємо Тобі. Єзу, Довіряємо Тобі. Єзу. Довіряємо Тобі. Święta sestra Faustyna, Молися за нас. święty Jan Paweł II, Молися за нас. błogosławiony ksiądz Michał Sapoczko, Молися за нас. święty Arkanioł Michał, Молися за нас. Kyrie eleison, Христе Єйсон, Кирие Єйсон. Chryste paczuj nas, Христе вислухай нас. Ojcze z nieba Boże, Змілуйся над нами. Synie Zgubiciel światu Boże, Змілуйся над нами. Duchu Święty Boże, Змілуйся над нами. Święta Trójca Ziemi Boże, Змілуйся над нами. serce Jezusa Syna i Casta Wieczna, Змілуйся над нами. serce Jezusa w łonie Dziewy Matki Duchem Świętym stworzone, Змілуйся над нами. serce Jezusa za sławą Bożym istotna zjednana, Змілуйся над нами. serce Jezusa bezmierznej wielicz, Змілуйся над нами. serce Jezusa Świętynia Boga, Змілуйся над serce нами. Jezusa Siedliwa Najwyższejsza, Змілуйся над serce нами. Jezusa Domie Boży i brama nieba, Змілуйся над нами. serce Jezusa pojemniejsze ogniszcze miłości, Змілуйся над нами. serce Jezusa sprawiedliwości i lubowi skarbnicy, Змілуйся над нами. serce Jezusa dobroci i lubowi pełnej, Змілуйся над нами. serce Jezusa ucieknotą wywinia bezdomnej, Змілуйся над нами. serce Jezusa wszelakiej chwały najnastojniejszej, Змілуйся над нами. serce Jezusa władary zjednaniu ich serc, Змілуйся над нами. serce Jezusa ujakiejcie skarby mądrości i uwielości, Змілуйся над нами. serce Jezusa usiapał na tabostwa, Змілуйся над нами. serce Jezusa podawania Ojca Niebiesna, Змілуйся над нами. serce Jezusa wspólnoty niekogo usiemne trymanie, Змілуйся над нами. serce Jezusa prawa wiecznych wyszynów, Змілуйся над нами. serce Jezusa cierpliwe i wielkiej miłosierności, Змілуйся над нами. serce Jezusa szczodre dla wszystkich, kto do Ciebie zwracają. Змілуйся над нами. Serce Jezusa granica życia i światłości, Змілуйся над нами. serce Jezusa umiłosierdzenie za grzechy nasze, Змілуйся над нами. serce Jezusa napełnione zniewagami, Змілуйся над serce нами. Jezusa złoczyństwami naszej zamuczone, Змілуйся над нами. serce Jezusa posługiane naszym do śmierci, Змілуйся над нами. serce Jezusa dziwne i prawidłowe, Змілуйся над нами. serce Jezusa krewnicą wszelaka ucieszenia, Змілуйся над нами. serce Jezusa życie i wskrzeszenie nasze, Змілуйся над нами. serce Jezusa spokój i pojednanie nasze, Змілуйся над serce нами. Jezusa żywaja chwiana za grzechy nasze, Змілуйся над нами. serce Jezusa zbawienie tych, kto na Ciebie spodziewają, Змілуйся над нами. serce Jezusa nadzieję tych, kto w Tobie pomierają, Змілуйся над нами. serce Jezusa radość wszystkich świętych, Змілуйся над нами. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, Даруй нам, Пане. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, Вислухай нас, Пане. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, Змілуйся над нами. Jezu cichy i pokorny serca, Учини серце наше до Твоего подобного. modlił się, Всемогутny wieczny Boże, dla na serce najmilejszego Syna Twojego i na chwałę, i jak wiarę, jaką idą składania Tobie za nas grzesznych. Zmiłuj się nad tymi, kto prosi Twojej miłosierności i daruj im imię Syna swojego Jezusa Chrysta, jaki z Tobą żyje i władać na wieki wieczny. Ja. Niechaj będzie pochwalony Najświętейший sakrament, Правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. niechaj będzie pochwalony Najświętейший sakrament, Правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. niechaj będzie pochwalony Najświętейший sakrament. Правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.